Добрый день. Рада представить вам кандидатку номер один. Это Наталья. У Натальи еще в детстве была кличка Домкрат, потому что она могла одной рукой поднять Жигули. Подняла Жигули, подниму нацию, подниму страну. Психопитку. Кандидатка – это Светлана. Светлана реально авторитетная баба, потому что когда она вставляет флешку в ноутбук, вместо стандартного она слышит. И та, и та, и та, и та. Дорогие друзья и кандидатка под номером три Марина, но Марина единственная из нас не хочет на выборы, потому что. я Синоптик прогноза погоди показал на карте не только антициклон, но и место, где служив. Мама, когда я рядом сні. Ним... У нас соціальна реклама. Подивись на свою дівчину і на мене. Подивись ще раз на свою дівчину і на мене. Тобі здається, що вона занадто худа. А слово анорексія це не пусті звуки. Приводь погибло. Чемпионат мира по фигурному катанию. Итак, рассевалка Франции. У тебя годы тренировок. У тебя был лучший тренер. Ты харизматичная баба. Ты сможешь. Рассевалка Германии. У тебя тысячелетия тренировок. Сотни лет ПДС. Красиво до Украины. Ну, следующий. Чувствуешь, что? Там же скользко. Скользко? Ликарня на косае. Разбивай стереотипы. <плодисменты> Художник автопортрист в парке. Ну, вы их меня. Да, конечно. Давай. как да, что а Да потом он так И специально для поклонников телеканала Т. Дыбой-бой, рыжук-жук, жук, маленький жук. Я буду творить А у нас житомирские новости. На премьере житомирского фильма ужасов Крылобих не было эффекта 3D. Тому по залу ходили «Мисс Тадор 2013». Тому люди, так сказать, и кино подивились, и мороз по коже. Дорогие друзья, мы прекрасно знаем, мы не скромничаем, что на данный момент мы самая харизматичная и яркая женская команда клуба. А, ну! Но... Перспективные подрастают и начинают дышать в затылок. Девочки, ну не так же явно дышать. Тнь Наташ, тень Свет, вы же все помыв готовы, жарваты. Ну давай, молодняк, крыти.